И его контролировать, и работать, и не исполнителей. Безусловно, мэр этого не хочет. Безусловно, мэр хочет того, кого он выдвигает, для того, чтобы он был лучным. Увидев голосование, что идет не так, как он хочет, взял как трус и убежал с, э, в трибуну, Объявив перерыв. Перерыв он не имеет права объявлять. Потому что в законе прописаны именно... Э, Основания, какие должны быть для объявления перерыва. Первое, это нету кворума. Второе, депутаты устали при длительной работе. И он ставит вопрос на голосование, и депутаты проголосовали. Ни того, ни другого на данный момент не было. Он просто увидел, что идет не по его сценарию все. Объявил перерыв через 5 минут начала работы сессии и ушел. Я считаю это неправильно. Я считаю, что мэр должен вернуться в сессионный зал и работать, работать и решать проблему города. При этом он говорит, что э, мы идем к зиме, есть определенные проблемы, бюджет города не принят. Даже сегодня увидели повестки дня нету проекта бюджета города. Но когда идет вопрос о том, что идет не по его сценарию, ему абсолютно безразличен город. И по поводу манипуляции э, словесной, которые он делает на, 20, на 28 число сессию городского совета неочередную созывал только ОПО блок. Но при этом он умышленно добавляет туда громадскую силу. Громадская сила не давала на, на, на неочередную сессию. Громадская сила, как в свою очередь, не самопомощь. Мы подавали <космех> депутатское обращение, чтобы Сессию провели до прошлой среды, дату, правда, я не помню, в течение 3-4 дней. Это была прошлая среда, но манипуляции, по-видимому, его стиль жизни. Скажите, почему, чем вас устроила повестка дня? Вы не голосовали за повестку дня. Чем она это вас устроила? Смотрите, что же касается э, секретаря городского совета. По закону первое право имеет выдвижение мэр города. Но после того, как он выдвинул, если за него не проголосовали, не меньше, чем половина депутатов письменно могут подать своего кандидата. Сразу. Он этого не хочет, он повестки повестке дня пишет конкретно только попадания в МЭР. Второе, исполком. Он хочет сразу сегодня принять и количество, и персональный состав исполкома. Минуточку. Члены исполкома должны согласовываться с депутатами, но для этого они должны изучить качественный состав исполнения. Я извиняюсь.